Начинаю репортаж. В общем, приехали мы на место к тете Тане на базу. Вот там вот у нас есть готовится. Лена, повернись, пожалуйста. Тут вот мы такой лагерь поставили, палаточку. Рядом с машиной. Вот такое вот место прекрасное. Сейчас готовим кушать. Река рядом. Вот она. Вот река каменистая, по которой мы завтра пойдем на водопады. Собираемся. Сейчас будем выходить из лагеря. Будем. Спуск по лестнице на речку Каменистая. Выходим к реке. Дома обрушенные стоят на краю пропасти, так сказать. Все, выходим на водопады. Ой, блин. Вода в реке прозрачная. Класс. Купаться хорошо бы здесь. Ходит вот в такой лес. Красиво. Дышится легко. Птички поют.
Тут начинается уже красота красот. Заходим в ущелье. Какое-то ущелье красивое. Как дорога? Хорошая. Классно вообще. Вот мы дошли до первого водопада. Тут вот такая вот беседочка. Лена, так ты еще не все видела. Глянь, какой там спальник наверху. Или передохнуть немножко. Вот вершина этого водопада, которого навеса. Бычья голова называется. Красивые места. Скалы красивые. Вообще тропа очень красивая, живописная. Какое красивое ущелье здесь. Но главное в нашем деле это не навернуться опять. Лена, не наступай на гребень. Красиво так как. Парик небольшой. Вот еще один водопад. Вроде бы как называется бронзовый.
Но это не точно. Не, ну там написано где. Не, ну конечно, на эти водопады надо в марте ходить, в апреле. Да тут не проберешься. Но люди ж пробираются. Поднялись наверх водопада. Немножко по веревочке. В принципе, все очень красиво, доступно. Сейчас идем к большому полковничьему водопаду. Какая тут купель красивая. Водичка такая хорошая. Летом тут искупаться, конечно, кайф. Ну, тут опять какие-то преграды. Смотрите, ступеньки выдолблены. Дальше тоже красиво. Красивое место. Вообще красивейшие места. Ну, идем пока по каменистой. Идем, бредем к большому полковничьему водопаду. Еще один небольшой водопадик. А тут вот такой вот лабиринт. Это мы уже на подходе к большому полковничьему водопаду. Ну, тут до полковничьего уже совсем рядышком осталось. Вот такой вот он водопад нос.
Вот он, водопад Нос. Добрались до большого полковничьего водопада. Красота. Смотреть на еще один водопад. С полковничьих пришли. Теперь чуть-чуть в сторону. Тут, говорят, еще один красивый водопад есть. Ну да. Довольно приятный, красивый. Медленно водичка так течет у него. Наконец-таки в таком красивом месте мы садимся за обед.